метель грандиозным камнепадом разрушила и селевым потоком размыла все мои плотины. Озеро какой-то реальности перестало существовать. Излившись в ущелье, потеряв свои ребра, река постепенно торит путь свой, осваивая прошлое русло заново. Но вода еще мутна и засорена всякими ядами, зависимостью, неуверенностью, неверием в себя, отсутствием твердости в осуществлении. Моя Риоабаджа, река под рекой, скоро очистится и понесет свои кристально чистые ледниковые воды, в которые можно всегда погрузиться, чтобы почувствовать себя заново рожденной и возвратиться в дом свой, сель.